Раз. Ага, всем привет, третий раз стартую Starfield. Теперь уже с переводом, но не машинный, а машинный с обучением от форума Zone of Games, версия 0.3. Ссылочку, то что искать, оставлю в описании. Переведено практически все. Но я сыграю дебют, чтобы вы могли оценить перевод. Говорить буду по минимуму. Seals are good. Oxygen's good. Just do what you did last time, and you're fine. Follow my one simple rule. Hela, what's my one simple rule? Listen to Lynn. Boss lady knows best. Exactly. Listen to me. Mining's just like any other job. Go steady, go safe, go home with a pocket full of credits at the end of the day. Yeah, totally. It's just like, I work in the Stardock. Except, with more cave-ins, lasers, and accidental dismemberment. Very helpful. Thank you. Ah, you're gonna be fine. Your first outing was solid. And, you know, let's be honest, it ain't exactly astrophysics. That's why I keep him around. Good pep talks. Yeah. And the fact that I can pinpoint a helium deposit from 300 meters. Not untrue. A shame we won't find any down here. But the metal deposits alone should pay for our own helium. Hell, after this, we'll have enough jump fuel to bounce from one end of the settled systems to the next. Hey, more minerals, more money. And so the cycle repeats itself. Just no more unauthorized jumps in the house for Rune Space, okay? He's just a big baby. There are worse lives. You know, most Dusties don't even make it this far. I have a good feeling about you. Group hug now or at the end of the shift? One of these days, Hela, I am going to leave you behind. Promises, promises. Как видите, все текстовые сообщения переведены. Okay, let's see what we've got. Менюшки переведены тоже. A little longer. Grab some samples. Always. But not you. Check on Isabel. Make sure she eases up on the breach. I don't feel like getting buried alive today. Давайте быстрее. Remember, Dusty, keep your breathing steady, and never take that helmet off down the road. Officer Crosser is not expected to be far. Шахтину оставляли еще минералов дофига. I'm busy.
you. Showing some initiative. Come on, let's check in on Hela. You think we'll be done here soon? You got a few more days. Сканируй давай стены, быстрее. We're getting close, I think. Yeah, everything is just... Lynn, seriously, there's something really effed up about this. Where is it, Hela? Through there, I think. Come on. Okay, take it easy. You were out cold. No physical damage. Mentally, the jury's still out. You know who you are? New recruit for Argos Extractors? Ring any bells? Any of this look familiar? Вот, тут тоже все переведено. Так, завершить.
Предысторию я могу выбрать. Где тут мой любимый? Да, тут переведены даже названия типа классов, которые в начале. Но не все почему-то. Вот Ронин не переведен. Гангстер, дальнобойщик. Так, это у меня тут был. То с оружием я хотел взять кого-нибудь. Well, you got the sample. Client's on his way. Then we all get paid. You remember anything that happened? Да, пункты меню и текст тоже переведены. Huh. Well, you passed out, that's for sure. Everything else, probably just your brain playing tricks. Either way, we got what we were looking for. All this trouble for that stupid thing? Huh. Sure don't look like much. Never mind what it looks like. It's worth more than this mine has pulled in all month. We'll be... Speak of the devil. Я хочу по описанию предметов. Медицинский пакет. Очень бы я хотел посмотреть в инвентаре. Ну, вроде бы все пока адекватно. Все по шкафчикам. Glad when we're off this rock. Ну да, они что-то говорят. И это можно прочитать. Но здесь где-то рядом с компьютером лежал... Я просто не помню где. Лежал такой пакетик, который можно было зачесть. О! Где же он? А, вот здесь вот. Его перевели. Так, называлось это не планшет. А, вот, называлось это журнал. Supervisor's log supplemental. Still day 2 of Argos Extractor's Vectera dig. Restart collective claim ID beta 7548 alpha. As far as anyone knows, this is just another ore run. Ну что, тоже переведено и вроде бы читаемо. All right, Dusty. Airlock. Put your helmet on. Барабан.
Магазин. Диапазон, точность. Ну, вот барабан не совсем адекватный, конечно. Это сколько всего, я так понимаю, патронов. Ну, скорострельность, вес, цена, моды. Тоже все вроде бы более-менее понятно. Yes, it has. That mine on Bendy, right? Kazal, hellhole, like this place. Rare mineral contract. Your tastes are a bit more sophisticated now, huh? So, you found something? Right here. The new guy found it. That right. And everything went cool? Just like grabbing those minerals on Bendy? Kazal, and no Barrett, not cool. He passed out after the extraction, woke up saying all kinds of nonsense. Is that right, cowboy? Went on a trip, huh? Ну, достаточно адекватный перевод. That fun, huh? Not the most gentle push into the great mysteries of space, but hey, been there. Look, just hand over the credits, and I'll be happy to never see this thing, or you, ever again. That's why I like you, Lynn. All business. Barrett, the scanners on the frontier are reporting a ship coming in hot from orbit. I really thought I'd lost them. Barrett? Автоматик можно подрезать. Тоже вроде бы описание достаточно адекватное. Кредиты, патроны, все понятно. Of course Barrett was being followed every time. Well, that was some fine work on the pressure. You dug up the artifact, right? That means you saw it. The visions. You're coming with me to Constellation. You're part of this now. Он даже название фракции ставит в кавычки. Прикольно. Marvelous. Oh no, Barrett.
No! You think you're just going to take off after the mess you caused? Oh, right. I guess I did just put you all on the Crimson Fleet hit list. How about I stay and I send your Dusty here in my place? I know, but he's not some miner anymore, Lynn. Soon as he touched that rock, something changed. Don't tell me you can't feel it. Fine. It's a deal. Get out of here, Dusty. You're on to bigger things. Just go. Before I say something I regret. Well, none of that's settled. Vasco! Get him to the lodge. No deviations unless absolutely necessary, okay? Protocol Indigo. Indigo? Again. Very well. Oh, and hey, take this. You'll find it very useful out there. And it even tells the time. Hey, look at that. Да, можно ему позадавать вопросы. Что он там будет говорить? Come on. You really... Because if you didn't notice, we... Ну да, глубина есть. Она все правильно окрашивает. Technically, it's not even mine. Consider it alone. Vasco will keep you on course. Ну, в общем, здесь все понятно. And Vasco, don't let him break my ship. Че по кораблю? Итак, я помню, здесь были дверь. You know ну, понятно, все. Валялось. Так, восстановление 4 здоровья. Все вроде бы на месте. Да, у всего есть какое-то адекватное описание. Так, теперь по крафту. Так, менюшки, которые подсказки. Исследовательская лаборатория позволяет открывать новые рецепты ремесел, выполняя исследовательские проекты. Для выполнения каждого исследовательского проекта требуются материалы. Необходимые материалы могут варьироваться от минерального сырья, добываемого на планетах, органических веществ, добываемых из инопланетных существ и растительного мира, до промышленных компонентов, которые могут быть изготовлены на промышленном верстаке. Так, так, фармакология, еда и напитки, форпост, оборудование, оружие. И все вроде бы. Вроде бы производство один. Отслеживать проект. Да, все менюшки вроде бы так более-менее переведены. И переведены адекватно. Так, что он мне тут будет Названия лазеров не переведены, а вот ускорение и скорость переведены. Так, удерживая Alt, используйте VSAD для переключения между системами и распределения энергии. Учебник по кораблю можно пропустить, включив все системы
ключей, гравипривод. Ну... Нет, давай посмотрим. Each system on a ship requires power. Allocating power is under your direct control. Let's go over the engines. Engines control our maximum speed. Try increasing and decreasing our relative velocity. A ship's engine has a sweet spot for better handling during turns. Draw your attention to the HUD. You'll notice a speed indicator in the lower left with a gauge that goes up and down as you adjust the throttle. Try to center the gauge so that it lines up with the center of the vertical bars to its right. Boosts can be engaged for temporary bursts of speed. Let's turn our attention to the shields. Try adjusting power to the shields. Notice more power increases their strength. Shields protect the ship from hull damage. Without a hull, but be vaporized. Shield health is displayed in the lower right. Hull damage is below it. Ну, более-менее адекватно. Прям вообще все хорошо. Никаких оверлеев дополнительных, ничего. Familiar with ship combat tactics, because that's a Crimson Fleet ship bringing its weapons to bear. We will need to disable their shields. Laser-based weaponry is particularly effective. Congratulations on surviving your first starship assault, Captain. We should search the wreckage for spare parts and other salvage. You will need to fly close to it before we can access the remains. Так, что на корабле? Никель, серебро. И можно взять. Ну, тоже. А если посмотреть... Да, распространенный неорганический ресурс использовать в ремесле. В ремесле использовать. Ну, более-менее. Так, ладно, давай, где там еще два корабля? Two more Crimson Fleet ships are jumping into our location, Captain. Полеты, конечно, здесь очень неудобные. Нажмите Tab, чтобы открыть меню данных от Star Map. Ну вот, Star Map — это карта, звездная карта. Не перевели, но пускай будет так.
А вот звездная карта здесь перевелось. Понятно. Путешествуйте между звездами, уменьшите масштаб, чтобы увидеть, что меняет. Положите курс в выбор звездную систему, в которую хотите отправиться. Да, все адекватно. Так, итак, уменьшить масштаб. Переключает, какой квест отслеживается. Этот курс для автоматического перехода к цели активного квеста. Так, где показать? А вот установить курс. Все есть, все есть. Установить курс на Крит. Да. Так, путешествие X. Ну, допустим. Вид планеты на звездной карте позволяет получить информацию об окружающей. Поворачивайте планету, пока не появится значок карты Крит Research Lab. Затем выберите значок карты, чтобы приземлиться там. Что-то я не понимаю, я 3 раза или 4 уже начинал игру, и никак я в этом месте не могу приземлиться туда, куда хочу по квесту. Вулканические вот, место назначения. Научные исследования. Ну давай. В очередной раз я не туда сел. Да? Да, в очередной раз я сел не туда. Нужно научиться взлетать, садиться, да? Очередной раз. Вот теперь к лаборатории. Там нужно проверить текст, когда убеждение пирата. Просто кнопку перепутал. Понятно. И, конечно, эти загрузки через каждые 3 минуты, они будут сильно бесить. Thank you.
Так, тут сканер у нас должен работать, да? Сканируйте существа, минералы, растения. Каждый отсканированный уникальный объект способствует получению данных об исследовании планеты. Завершенные данные можно продать за кредиты. В режиме сканера открываются дополнительные возможности, такие как строительство аванпостов и использование социальных навыков, таких как дипломатия и запугивание. Вот это хорошо, что это все переведено. Но только что-то скан не сработал, да? А, вот сработал. А где еще такие у нас всякие разные? Так, металл я тоже должен сканировать? Или не должен? Вот, типа, что-то отсканировал. С тобой я могу поговорить, друг мой? Captain, protocol Indigo dictates that I am to return to the lodge with no deviations. We are here to stop the... Да, он тоже переведен, но это хорошо. Be careful, Captain. Alien... У нас мало здоровья, аптечку. Нажав ноль. Использовать аптечки, открыв свой инвентарь. Что-то из него взяли, ткань какую-то. Что за ткань? Исцеление, 200 повреждений. У меня там какая-то способность открылась. Ее надо прокачать. Так. Волокно панцирь, волокно ткань, двухсолодовые виски. Ну, описание вполне себе даже хорошее. Где тут еще растения тут были? Так, вот это вот вон растение. Почему он его не сканирует? Должен же. Ладно. Я помню. Вроде описание все работает, и оно адекватное. Планетам прыгать, все исследовать, это уйма времени, конечно.
Такая не... Так, а ну-ка дай-ка я загружусь, сохраню и загружусь. Нет, это странно, но... У меня стояло предыдущее. Сейчас стало это, и я не удалил предыдущую. Хрен его знает. Он еще дорогу показывает, сканер, куда нужно по квесту. Вот это прикольно. Еще он какие-то минералы. Даже предметы, которые не нужны, тоже переведены. И их видно. Даже текст в книгах переведен. Неплохо. Star Collective Space. Midman stands to... Игра. Солнечные рубежи. Цена 140. Вес единица. Интересно. Можно продать потом где-то. Да. Но сейчас я преследую не эту цель. Сейчас я хочу посмотреть, как вообще, насколько далеко и как все хорошо переведено. Так, а что за блокнот? А, тут читать не надо и не особо дорого стоит. Можно выкинуть. Незаметно так лежат кредиты и незаметно так лежат отмычки. Это прикольно, конечно. Да, лучше бегать со сканером. Так, а вот у профессора тут дофига чего было. Любая книга с полки тоже переведена. Ну, по крайней мере, вот две уже точно переведены.
хочу в блокноте. Его нельзя осмотреть. А смотреть-то просто покрутить. Странно, а где же я читал их историю? А, рядом с ними иногда такие таблички лежат. О, промышленный компонент. В качестве компонента. Политекстиль. Ну, в принципе, шмонаться по ящикам, наверное, полезно. Тут уже даже в первой локации, но это все очень муторно. Прям вообще. Внимательный осмотр всего. Да, ну перестрелки как были туповатыми, так и остались. Вот у него ножик какой-то особенный есть. Рипшанг. Давайте посмотрим. Стрекательство. Ну, достаточно странный перевод для ножа. А, это у него такое имя собственное. Они два раза перевели. Физический урон, цена 547. Понятно. И тут какое-то описание, что он делает. Ну, не так. Понятно, что он делает. Скажем так, что это адекватно. Торговый автомат используйте. Продает что-то. Ну ладно. Thank you.
сейф. Понятно, что тут надо сделать. Понятно. Семьсот кредитов. Я вот не помню, был он раньше здесь или не было его. Хрен его знает. Ну, допустим, я потом попытаюсь где-нибудь продать. Где-то патроны лежали, он там на стойке. Да, надо будет посмотреть, как переведены еще скиллы. А куда это он прыгнул? Ну вот, конечно, пиратские рейды, упаковка — это такой себе перевод. Ну, ладно. А где тут профессорио лежала? У него тоже что-то валялось рядом. Какая-то табличка, которую можно было прочитать. Это даже интересно. Кредиты. Кефир и алюминий. Страшная комбинация. Давай, иди сюда. Так, вот я помню, что я... Ты так и будешь здесь стоять? Там же еще один, по-моему, был, нет? Да, выживший, выживание пиратов, упаковка, конечно, весело. Так, там компьютер, вот как переведено, переведено ли вообще? Так, здесь оружие какое-то лежит. Картридж. Это лазерный пистолет, такого еще не брал. Ну-ка, вот здесь что у нас?
Так, проект зоомагазин. Ну, здесь переведено. И переведен текст. Это прямо, да, мое почтение. Неплохо. Так, что там по лазерному пистолету? У него какие-то модули установлены. А, длинный ствол. Что он дает, не знаю. Всего 18 патронов. Ну, наверное, что-то дает. Можно купить. О, еще оружие, да? Так, это у нас... Как это переведено у нас? Так, называется это лазерная пушка. Ну ладно. Посмотрим, посмотрим. Вот шлем переведен нормально. Кафедра. Ну, может быть. Ну, конечно, косяки встречаются, встречаются. Listen up. We got someone trying to jump our score. Hold them off here while Brogan sets up on the roof. I'm on it. No one's getting through. Light him up! We're on him! Keep going! Потярочки тупенькие. Так, у тебя что-нибудь есть? Алюминий. И что теперь? Ну ладно, потом на выходе посмотрим. Хотя, а что на выходе? Давайте сейчас. Так, при каждом повышении уровня очко, каждый навык открывает задание, выполняя задание, потом потратьте очко, чтобы повысить его ранг. В верхнем ряду представлены базовые навыки, строки ниже блокируются до тех пор, пока вы не потратите минимальное количество очков в данной категории. Адекватно. Так, где вот у нас тут было лечение? Так, физический, социальный бой, наука, техника. Физический. Так, что здесь у нас? Я могу повысить максимальный запас здоровья на 40, да? Понятно. Хорошо. А если бы я захотел повысить, например, стрельбу? Дальность стрельбы из баллистического оружия на 30%. А первое мне нужно
убить 20 противников из баллистического оружия. Но я, пожалуй, сэкономлю. Вот сюда вот надо все заливать. Мне кажется. Пока. Здесь тоже переведено кусочек альфа-хищник. И имена, собственно, они не переводят. Ну, как и должно быть. Достаточно адекватно. Ну, то есть понять можно. Понятно, что это не литературный перевод. Но смысл понятен. Да ё-моё. Что-то пока я не догоняю, какими пользоваться. Так, а вот этот вот у нас это не подходит. Этот подходит, но ну давай попробуем. А вот и хрен. Надо было. Что-то не понимаю, где же я ошибся. Так, а здесь автослот есть. Что это такое? Не работает, да? Так, вот так, если есть один раз назад. Вот. Ну, механика хотя бы новая. Safe nearby. We could make use of it, provided you had some. А почему мне не засчитали, что я убил кого-то? Нехорошо. Цифровая отмычка. Вот, тут вот надпись что-то тоже была. We're all dead. The comms relay has been trashed. The whole room is trashed. Ну да, понятно, что произошло. Вот, это началось. Так, что тут у нас? Три.
А есть где такая раскоряка? Или нет такой раскоряки? Нет такой. Значит, это не подходит. И это. И вот. И это, наверное. Так, а дальше что? Да, ну, непонятно, да? Так. Изоцентрический магнит. Возьмем все. Ну чё, к капитану? Этот друг, конечно, достает. Редкий предмет Furious Grendel'а, винтовка. Ну и все остальное. Чё там за винтовка редкая? Яростный Grendel'. Что у него? У него просто скорострельность. И зато каждое последующее попадание наносит все больше урона. Неплохо, давай попробуем. Поговорим с капитаном. You gotta be kidding me. The Frontier has a new captain? You working with Barrett, or did you pry the ship keys out of his cold dead hands? Так. Чё я врал? Чё как там было по-английски? Так, убил Барта, давай. Oh no, you see, we weren't really after Barrett. We're after that ship. Every crimson. That statement is partially correct, but the only things held in the cargo. I don't care what kind of lies Barrett broke. Вот убеждение или напасть? Убеждение. Как они правильно перевели? Так, чтобы убедить человека, необходимо сделать успешный выбор. Выбор может варьироваться от добрых слов, от влечения в нем. Каждый выбор имеет свою сложность. Чем выше сложность, тем больше шансов, что выбор будет неудачным. Но тем больше очков вы заработаете в случае успеха. У вас есть ограниченное количество вариантов выбора, но вы никогда не можете потерпеть неудачу, если ваш последний выбор был успешным. Ну, давай. Don't give me that. I know that ship is stocked with loot. You willing to give up the ship? Just like that? Еще одну надо. Ну. You're lying. I've heard enough out of you. Так, понятно. А неплохая штука. Да, только попадать надо лучше. И куда ты побежала? Ух ты, какой-то пистолет дали легендарный. Посмотрим, что за легендарный. Легендарный пистолет, легендарный, сотрясение мозга ион. Что же он делает? Урона при нахождении в космосе. А, понятно. Случайно наносит радиоактивный урон. А минус 15% урона на планете. Это сколько получается? 9 случайно. Сотрясение мозга. Небольшой шанс сбить с ног цель. Давай попробуем. Хотя патронов для него нет. Странно, я... Фига себе, тут можно вот эту штуку открыть. О, я понимаю. Ты хочешь нас убить и забрать наши вещи. Натрил гелия.
avoid getting shot. You might die. Да ничего со мной не будет, успокойся. Где эти наши друзья? Ух ты, он отравлен. Прикольно. Constellations headquarters without Crimson Fleet interference. Еще пираты, да? Модифицированный, где ты? Ну, рандомно наносит урон, не так же рандомно. Вот, у них автоматы есть модифицированные. Они, по-моему, по-разному могут быть модифицированы. Сейчас посмотрю. Так, модифицированные. Да, они по-разному модифицированы. Кратная область применения. Мода 3 из 7, мода 1 из 7. Так что тут надо смотреть. Captain, to reach the launch, we must jump to the planet Jemison in the Alpha Centauri system, and then land in the city of New Atlantis. Надо включить гравитационный скачок. Let me guess. Protocol Indigo again? And he's your new captain. Looks to me like you're already in pretty good shape. Ну, адекватно, адекватно. Так, смотрите, изменять... Я бы хотел просматривать и изменять свои корабли. Okay. Ну, давай. Просматривать и изменять свои корабли. Так, смотреть, конструктор кораблей... Шипбилдер позволяет полностью спроектировать, модифицировать и раскрасить свой корабль. Расположенный справа индикатор флорук указывает, где будет появляться новый модуль. Например, когда индикатор пола равен нулю, новый модуль будет существовать в центральной массе корабля. Создание новых модулей корабля будет стоить кредитов.
а их удаление вернет вам кредиты. Имеется функция Flight Check, которая выдаст предупреждение или ошибки, если ваша конструкция по каким-либо причинам является недействительной. Понятно, может корабль построить. Так, улучшить корабль. Режим модернизации корабля позволяет улучшать его, не задумываясь о том, где какие модули должны быть размещены. Некоторые обновления могут иметь требования к уровню или к навыкам. Можно произвести несколько модернизаций, стоимость которых будет суммироваться в конце сеанса. Все понятно. У меня сколько денег? У меня 2000. Ну, замечательно. В общем, здесь ловить пока нечего. Но перейдено более-менее. Everything looks good here. I'll be at my booth. Так, здесь где-то была торговая Ship Services. Так, подождите, подождите. А продать-то как мне все это? Так, купить я не хочу, а продать. Вендор продать. Не понял еще раз. Итак, продать. А, он только покупает. Ну ладно, оружие. Это мне не надо. Мне не надо. Это мне не надо. Это мне не надо. Не надо. Какой из них самый дорогой? Оставлю его. А, это нет. Нет, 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 нет. 12, 12, 3. Ну, пускай вот этот, этим тоже не пользуюсь. Ну, жалко, конечно. Тоже. Призу оставлю. Все, все. Так. Скафандры. Вот это вот. Почему он стоит дороже, чем мой? У меня 69, 61, 45. А у меня только коррозия. Он не противостоит. Нахрен. В принципе, весь лут, конечно, надо с собой таскать. Только не хватит силы, чтобы таскать. Так, ладно. Записки. Здесь я могу все продать тоже, да? Да, да, да. А где-то у меня были... Нет, рискнуться не буду. Чё тут такое? Так, отмычка, игра. Мне же говорили, что она стоит 300. Что там было value 300 чего-то там? Чё это за гон? Не соответствует действительности. Так, ладно, что там по миссии? Хочу посмотреть, как переведены граждане города. Ну-ка, вот тут эти что-то говорят вроде бы. I can assure you, this unprovoked attack on a United Colonies research facility will not go unanswered. We'll get you settled into your new assignments as soon as possible. For you, Bobby, that includes meeting your new foster parent. My parents aren't dead. They just took a different shuttle. I'll see them when they get here. Oh. Ну, в общем, переведены. Кто еще? Sorry, can't talk. You will be scanned as you enter the city. А, инфо про город. Вот это вот интересно. Где там компьютеры? Ну, имена, собственно, не переведены, а место указано. Вот насчет... Ну да, такой корявенький немножко. Ну, понятно, понятно. Вот это интересно. Банк.
колодец. Ну, хорошо. This is New Atlantis. Район Москва. Давай. Or the net. It provides free transportation throughout the city. Так, ну, посмотрим, как переведены главные ребята, и на этом, я думаю, все. Фига, погода. We just need to convince her that President Abayo isn't the same as her predecessors, and that an adversarial UC is a thing of the past. Is Radcliffe even? Wouldn't want to live anywhere else. You see that scientist out in front of mast, staring at trees, sounds upset. Вот так я получаю побочную миссию. Прекрасно. Поговорите с ученым у дерева. Замечательно. Просто какой-то NPC проходил мимо, и я случайно на него нажал. Ну, неплохо. The lodge. The front door should unlock if you hold up the watch that Barrett gave you. I have messaged the other members of Constellation. They will be waiting. Captain, everyone will be in the library. Just inside. If Barrett were here, he'd probably tell you that you're part of something bigger now. And he hopes you'll make this place your home. Человек на Луне. Понятно. Кто там еще? We appear to have a visitor. Ага. Welcome to Constellation. Да здорово. We have a lot to переведено. Would you care to tell us what happened? Так, что я отвечал-то тогда? Пираты напали, Барт попросил меня доставить. Это не имеет значения, кто, почему бы нам не начать с того. Давай я скажу, что Excuse вот это. Me? I think you might have us confused with some cutthroat bounty hunters guild. Vasco, verify Barrett's location and status. Currently. Assisting the miners on Vectera following a Crimson Fleet attack. This is just typical. Barrett hands over our ship and our robot to some random employee of that discount mining outfit he uses. Walter. And if we hadn't insisted on installing those emergency protocols, I guarantee you this rock breaker here would be halfway to Neon. But that didn't happen. He's here with the artifact. Thank you, Mateo. Now, let's focus on what's in front of us, shall we? What happened when it was extracted? Did anyone see anything? Hear anything? Музыка. Да-да-да, вот именно это. Similar to Barrett's description of the experience, with less embellishment. Are you hearing this? Do you want так, Кир, я должен с ними поговорить. But honestly, Country. Expect us to believe in fairy tales. If this is the greatest mystery in Давайте, ребят, короче. Это вы очень долго говорите. Я могу это промотать? Ого. Can we please focus? Да, согласен. I think it's time we tested your theory. Right. Let's see. We know the artifacts react to each other. The pieces we already have move when they're in close contact. Now, if we add this new one to the two we already have, the artifact, if you can place it on the table here. Вот кто это, я не знаю. Давай, все, погнали. That's it. Just like the others. And to imagine, we thought there were only two of them at first. Oh my god, that's it. They're reacting. Look at how it's coming together. That energy that's arcing between them, no manufactured material in the settled systems can do that. None of them. This proof. Easy, girl. Breathe. You'll have a heart attack. She's not the only one.
If they're coming together, that means there's a set. Built by an intelligence outside the settled systems. Still 2,000 credits for our little wager, Gautre? You're on, Walter. Well, if we had all the answers, it wouldn't be exciting, now would it? Not to take away from the moment, but what are we going to do about our new friend here? So, are you ready to get to work? See if exploration is the life you want to lead in this little universe of ours? Да, в общем, перевод достаточно неплохой. You should take some time to get settled in. Introduce yourself to everyone. Some of our members aren't here, but you'll meet them soon. Come find me when you're ready. You and I are going to be doing some traveling together. Get your feet wet. And here, I think you've earned something for bringing the artifact to us. In addition to credits, why don't we set you up with a backpack with some boost capability, hmm? You'll need it out in the field anyway. Just mind your head. Замечательно, замечательно. Сленг они не переводят. Предлагают все-таки мне намочить ноги. Ладно. Короче, я в описании оставлю название, что гуглить, чтобы найти этот перевод. А там уже будут все инструкции. Вроде бы работает он нормально и переводит достаточно адекватно. Но это, конечно, не литературный перевод. Сленга вы тут не увидите. Максимум, что вы, ну, достаточно близко понять смысл того, что происходит. Глюков я пока вроде вот таких особо серьезных не обнаружил, но это всего час игры. Но надо сказать, что этот перевод за последние два дня обновился два раза. Так что стоит надеяться, что его допилят прям вот до идеального варианта. Называется этот перевод от форума Zone of Games или Starfield Zog. Я оставлю опять же в описании, что гуглить. На этом пока все. Если накидаете лайков много, буду проходить дальше. Если нет, просто оставлю как пример перевода. Всем пока, до свидания.